Там была передача, Марк Солонин записал смысл передачи. Он, оказывается, жил долго в центре Киева. Это, кажется, близкий друг Яневского, который я на дух не переварю. Они там с утра до вечера моют Шухевича, по и Бандеру, этих святых людей. Ну, Яневский, это ж не от хорошей жизни этого мудака можно слушать. А Марк Солонин сейчас переехал в Израиль. И он записал передачу о том, что украинцы это вурдалаки, которые добрались до Саши Пушкина. Еще один раз по Саше Пушкину. Лучше бы царь Николай I организовал его медицинскую помощь ему. Кстати, тогда была, по-моему, каторга или смертная казнь за дуэль. Они два дня оставили его в муках умирать. Пушкин же умирал там просто, ну, катастрофа. Он на стены лез. А его, в принципе, можно было спасти. И лучше бы его при жизни так лилели, как после смерти. Я же говорю, Пушкин на памятник в каждом украинском городе ⁇ это пограничный столб российского режима. Все. Пушкин к этому никакой не имеет отношения. Он человек, который во второй половине первой был революционером, протестным и бабником. Во второй э, период жизни он уже меньше был бабником, больше был человеком, который обслуживал власть за деньги. У него был хороший литературный жанр, он за это получал большие деньги. Но постоянно жил в кредитах. Человек был не И там же была полемика, в общем, Солонин всю передачу льет грязью У нас, украинцев, которые бескультурные люди, не хотят памятники Пушкину. Ну как еврей с Куйбышева может нас понять уму? Ну как? Явный такой украинофоб. Ким Чен Ир. И на защиту нас украинского народа стал Роман Скрипин. и начал разносить типа Салонина. Ну, Роман Скрипин сам слабый в истории, и не готов к эфирам. И он рассказывал о том, что как украинские казаки захищали Вену от э, Османского Ига. К сожалению, я хочу его расстроить. Когда были бои за Вену Яна Казимира то там была да, божа, у нас было ЧВК. И одни ЧВК наняли турки украинские, мы, каждый четвертый воин, третий в тех войнах был наш нанятый, ЧВК Вагнер, украинцы. И мы как с юга через Венгрию шли захватывать Вену в авангарде турецких войск, так и мы с Яном Казимиром отражали нападение на эту Вену. Кто кого нанял, как на Тырле. Один хозяин тебя нанял, за одни деньги, другой за другой. Мы там были обычные и загарбники, и оборонители. Ну, так, такова наша судьба была. И он там рассказывал о святых нас казаках и о Суворове плохом. В авангарде Суворова, это он, они же набрались у монгол. Вот у монгол тумены были наши, славянские. У Суворова в авангарде были всегда Головатый, Чепига и Белый, да, Поэтому им стоит памятник в Краснодарском крае, где три внизу казака, любимцы Суворова, а вверху стоит Екатерина II. Учим, учим историю. И косапами и нас называли. Мы же когда головатый брал Измаил, либо потом Адыгею, головатый же вырезал местное население. Суворов потом головатого давал на три дня Измаил грабить, а через четыре, на четвертый день устанавливал порядок. Все. Нас, мы тоже в честь нас, нас начали называть славянское население касапами. Я же говорю, что пока не пришло христианство к нам, а мы были тут язычниками, то мы были тут люди ого-го. Язычника зарезать это так, раз, два, три. А у христиан там же это ж, поставь левую щеку, правую. Мы сейчас опять нас расчеловечили, нас Мадьяр, видите, что вытворяет. Этнический венгр.